Всем доброго времени суточек, всем солнышкам, мальчикам и девочкам. Ну что, у нас сегодня такая тема, 4 варианта, как обычно. Что враг на новолуние колдовал, враг на новолуние колдовал, да сам новолуние попал. Вот такая тема будет. Что же ему пошло? Вот, выбирайте вариант. Рыбки наши любимые. Сейчас посмотрим, что у вас. Так, что же врагу пошло в это новолуние? Ух ты, классная карта. Сейчас я ее спрячу. А то скажут, что реклама. Это карта стопа. Вот я вам покажу. Стоп. Прикольно. Уже пошел. Стопорение пошло. Так, сейчас мы порчи посмотрим. Какие же порчи пошли? Вот прямо реально пошли. Так. 3, 4, 5. Вам 5 положу. Хочется вам ложить почему-то 5, 6, 7, не знаю, рыбки. Сейчас посмотрим, как вы хорошо поработали. Так, вот на этом оракуле еще посмотрим. Что же. О, тут еще одна карта к вам. Так. Ну и оракул полнолуния, естественно, наш любимый. Не знаю, как у кого. У меня любимый, очень хороший, говорящий карта. Тоже по 5 идет. Не знаю, хочется прям вам ложить и ложить. Кто-то прямо работал. Так, смотрите, еще. Что же к вам идет 4 карты? Идет хорошего. Вне зависимости от этого расклада буду всегда делать. Или что вам знать прямо здесь и сейчас. Прям. Так. И совет на таком оракуле. Веганском, тьме. Замечательный оракул. Так. Все, 2 карты. Расклад у нас состоялся. Индивидуально на каждого ложу. Вот. У нас с вами личный расклад. Ух ты, посмотрите, бумеранг пошел. Расклад про бумеранги. Откатик пошел. Печать одиночества пошла. Ух ты, какие повторения. Слушайте, излом судьбы. Знаете, какой я вам еще вариант посоветую посмотреть? Там еще какие-то другие варианты, но это на другом канале. Попробуйте. И там тоже идет излом судьбы был. Ладно. Выбрали это, значит выбрали. Излом судьбы вы вернули. Представляете? Это такая порча, когда вашу судьбу забирают, все ваше хорошее, да? А вам подсовывают ихнюю плохую судьбу. Вот, им вернулось. Это очень сильная порча излом судьбы, я вам скажу. Может делать не каждый. Также на порчу, на работу. Сейчас у вас по работе улучшиться должны какие-то финансы. А интересно, что же это 5? Что я такое считала? Скорбь. Кому-то было очень тяжело. Вот такие бумеранги пошли нашим врагам. Давайте отдельно смотреть. Сейчас я эти пока уберу. Что же здесь у нас? Ну у нас же стопорение уже открылось. Сейчас мы прикроем. Ух ты! Вы представляете, как идет. Чтобы не было видно. Видите, стоп, может кто-то не верит. И по высшему суду. Вот так прикрою. По высшему суду идет у него стопорение. Знаете, кто работал у меня с высшим судом, высшего суда идет. Или же просто от высших сил. То есть это от высших сил. Далее, что тут идет? У вас прямо улучшение в коллективе. Вот, не зря работа. У вас какие-то были неполадки в коллективе. Вот это вот радость коллективная. Стабильность. Тут или семейная, или недвижимость. Но это про вас говорят. Что-то к вам такое уже идет. Стабильность. Далее давайте посмотрим.
Вот тут правосудие. Вы представляете, сколько карт правосудия? Я ж их, ну, как бы, не подтасовываю. По поводу правосудия. А, у вас тут 5 карт было, да? Ой-ой-ой. Давайте мы это положим туда. Скорбь. Чтобы было красиво. Вот так. А то иногда на заставочку идет. По правосудию вы переродились и послали всадника туда с призраком. Кстати, вот видите, скорбь и призрак. Скорбь чаще всего делают на неупокоенных призраках, да? Подселенцев и все такое прочее, чтобы вам было тяжело. Вот это вот вы послали. Ну, призраки, бесы там всякие такие. Врагу вашему вот всадника заслали и послали. По правосудию все это пошло. А вы тем самым переродились, как бабочка. С легкостью в новый путь. Вообще класс. Так, что еще тут? Воточки. Коса пошла. Трудились вы хорошо. Ну вот. Тут надо доложить. Сейчас. Тут за инициативу этих мышей, что они, вы знаете, выражение есть краденое солнце, да? Краденое солнце хотели забрать. Это не про вас. Тут они вас выкашивали, трудились. Хотели забрать ваши блага, да, солнце. Ну, то есть все, что у вас есть, да. Тут, извините меня, излом судьбы. То есть подложить. Поменять вообще вашу судьбу. Что они получают? Сейчас посмотрим. За их инициативу этих мышей. Мыши, значит, не один враг у вас. Ух ты, ух ты. Так, тут 2 карты. Ух ты. Теперь этот мудрец сделал. Это или практик, или обращались к мудрецу. Теперь катарсис у этого мудреца. В распутье он. Он теперь, его огонь прямо, вы огнем, стихии огня кто-то работал, прямо сожгли это все. И в ожиданиях. Вот теперь ждете, когда же к вам придут блага. Кстати, не первый раз выходит. Многие сейчас вот поработали хорошо и ждут, да? Сейчас посмотрим вот на этих карточках, что к нам, какие. Я уже говорю, не к вам, а к нам. Вы же моя семья просто, знаете, каждый день с вами говорю. Очень приятно, кстати, не знаю почему, еще хочется положить, ладно, пока говорю. За ваши комментарии, добрые пожелания, очень приятно. За ваши донатики, огромное вам спасибо, мои солнышки. Вот. Почему-то на вашем варианте я вот прям благодарность хочу сказать, не знаю. Так. Я всем, конечно, хочу. Тут, что тут? А, его по древу закрывают. Посмотрите, вот это все. То есть он залазил в ваше древо через духов рода, через мертвых, да? Кстати, было в предыдущих раскладах это даже. Может, даже на новолуние то, что вам сделал враг на новолуние. Кто не смотрел, посмотрите. Там, кажется, такое есть, я не ошибаюсь. Вот. Хотел стать хозяином леса, это кто-то из родственников, из семьи. Знаете, даже вот и в одном гнезде. Знаете, брат, сестра, мама, папа, то есть в одной семье были. Знаете? Но не у всех это проиграется. Вот. Также по здоровью вам вредили. То есть он тут закрывается, холод, все. То есть в древо вы его закрыли, чтобы он не лез. Или же, чтобы по здоровью к вам не лез. Он тут хотел быть главным хозяином леса. Я не знаю, почему на этих раскладываю, должна на кошечках. Но хочется на этих положить. Вот и вот. Вот почему хочется. Так, сейчас посмотрим. О, обратно. Вот посмотрите. Предки, тут у вас силушкой пахнет. Тут, говорю, залазили в ваш род предки. Какая-то колдушка делала вам тяжелый крест. Вот даже излом судьбы тоже может быть тяжелым крестом. Хотела за счет вашего рода предков вверх по лестнице пойти, понимаете? И заикариться. Стабильность. Это может даже вот так было.
Вот вам делала такую гору. И вот хотела заикариться. Но вы молодцы. Вы ей все о братушке и послали. Вот он. Ну-ка, что тут, смертушка? Хо-хо-хо. У вас тут вообще магическая война, я вам скажу. Может, кто-то новенький еще подсоединился. Вы тут, если честно, знаете даже кто. Вы тут, кто-то вам даже эмоционально посылал. Вот. Да вот будет у тебя не дух. Смотрите. Кто-то вам прям проклятия какие-то посылал. Вот так будет. А будет у тебя не дух. Будешь в душевных терзаниях. Как-то так. Но вы вернули себе. Вот рыба, это все себе вернули. Именно ресурсы. То ли, может быть, знаете, тут народу много, может быть, вы так. Знаете, смотрит много человек. Может быть, вы на словах кому-то говорили, вот полезешь в мой род еще, вот так будет, и вот так будет. И не дух, это болезнь, ну, разного рода. Душевные терзания и физические болезни. Вот так-то будет тебе плохо. Я-то свои финансы верну. Попробуй только лезть. То есть тут вот таких два варианта. Давайте на кошечках еще, ну хотя бы парочку. Так, сейчас я уберу. Так, кто там неправляд хочет сделать мне? Кто мою защиту? Зеркало чуть не получится. Но она как стояла, так стоять и будет. И все будет хорошо, все будет нормально. Так. Извините, что я так. Но мне надо положить сразу для следующего варианта. Кошечки, кошечки, мои любименькие. Давайте кошечки. Хотя бы немножко посмотрим, нам же интересно. Но тут уже вообще... Вот, я же говорю, у кого-то это кровник. Или на крови работали. Ой, тут двое, смотрите. Мужчина с какой-то женщиной. Блага себе возвращали. Вот. Женщина... Почему печать одиночества? Никому не нужная, одинокая, разведенная, ну или черная вдова. Как-то так. Она себе благородство хотела вернуть. Второй вариант. Просто борьба за мужчину идет. То есть это женщина вам послала. Борьба за мужчину. Мужчина в любой сфере, потому что кровь рядом стоит. Какой-то родственник, брат, папа. Может быть, как-то так. Какие-то у нас сумбурные энергии. Кто-то, наверное, новенький на каналчик пришел чуть-чуть. Так. И что здесь? Какие-то бумеранги пошли. Все, мальчики и девочки, солнышки мои. Закрыты ему дороги. Он встретился с паучьей порчей, ваш враг. Паучья порча на него легла. Талисман. Ну его, вы закрыли дороги, он теперь в отшельниках. Вообще, тут прямо конкретно. Молодцы, постарались. Так. Отточки. Блин, та же самая, извините, точно такая же в другом варианте. Вот прямо одинаково. Тут, знаете, на рунах, ангел-хранитель на рунах ему запрещает работать уже. Все. Букета он не получит. Сам дьявол придет, спросит. Все, закончено. Даже с дьяволом общаться уже не сможет. Не знаю, вот закончено, гроб. Все, общение с дьяволом никак. Вот так вот. И ангел говорит, он на рунах в основном работал. Не будешь ты теперь на рунах работать. Вот он придет, спросит с тебя. Слишком много. Ты прям букет целый наделал всего плохого. Очень много. Там прям вот именно эти три карты и вышли в другом варианте. Но это на другом канале. Поэтому, если хотите, переключайтесь. Там, кстати, несложно. Тайм-код и сразу с тайм-кодом ссылочка. И все, перешли, ничего вам не надо.
Нет, этой черной кошки, шабаша, это что это? За вот этот выбор, что черная кошка в ваше древо залезла, шабаш делала, знаниями пользовалась вашего древа. Так, что ей? Шабаш, понимаете, много. Может, она не одна работала тут, понимаете? Или много раз, давно уже у вас эта борьба. Что ей в этот раз идет? У вас чисточка хорошо пошла, видите? Смотрите, деньги, работа и под работой деньги. Это вообще классно. То, что я зеленую свечку поставила, у меня как чуйка. У многих сейчас по работе, по финансам пойдут. Вы загадали правильно как-то желание, мудро. Змея — это мудрость. Ради того, чтобы освободиться, вы загадали желание и вас услышали. Это чистка была такая ваша. Может, вы на соли чистились. Вот тут соль, видите? Вот. Ну, у вас чисточка прям произошла. Сейчас будут хорошие карты, точно ваши услышали. Так. За ритуал. Ладно, это вам просто сказали, что вы освободились. Теперь дальше про черную кошку тут идет. Вот там, что которая была. Черная кошка за этот ритуал получает оморочки. И какой-то на кладбище она работала. Ее кладбищенские какие-то порчи она делала какой-то на неудачи вам и на какой-то переворот. Переворот не обязательно любовный. Переворот, вот может это по финансовой какой-то стяг, может быть, был. Что она получает? Это мне уже рассказывают, что она делала. Враг ваш что делал. Ходил на кладбище, что он получает? Вы прямо хотели в подробностях вам рассказать. Но иногда так надо, чтобы вы знали. Может, кому-то легче станет, что он что-то подозревал и у точности узнал, что да, на кладбище хотела. Вот она, вот она. А у нее остуда. Это соперница вышла. Или вот соперницы пошло. Вот она делала или закольцовочки какие-то. Вам ящик Пандоры ей вернулся. Также, может быть, порча на отношения, когда кольцо выходит. Порча на работу, на деловые какие-то перспективы, договора. Ящик Пандоры к ней идет полностью. Остуда отворачивается, не будет у нее ничего этого. И корабль замораживается. Так. Вот, я же говорю, тут вот денежки, денежки. Ух ты, ух ты, ух ты. Что идет врагам? Они мне рассказывают. Ух ты, тут и лиса, и крысы. Тут лиса, они рассказывают, что она делала. Представляете, лиса очень хорошо заплатила. Какому-то не подействует. В развилке на кому-то обращалась и заплатила. Или на деньги вам непосредственно делала. Может быть и так. Вот, работано. Финансы прям конкретно она вам делала. Развилка. Все, ничего не получилось. Из-за ее эгоизма крысы. Вот не одна работала. Тут лиса с крысами. Тут даже то ли один человек с двумя работал, то ли это уже в конце лиса с кем-то, двое их, понимаете? Оточки, что ей идет дальше? Обратно про нее. Тут она писала проклятие. Подкову свою вернуть. Воск, на воске работала. Ключи вернуть очень сильно боялась. Да что у меня все падает? Это что? Что-то упало? Якорь какой-то. Вот заикариться. Она подкову хотела вашу. Просто вообще. Ключи ваши. Но очень сильно боялась в этот раз делать. Так, что ей пошло? Давайте вот финальную такую. Тут и любовная тема просматривается. Ну, какой-то третий лишний. Тут
Высшие силы видят, что по магии она грязно работала, по-черному прям работала. Как третья вылазила в отношения, кстати, на сексуальную чакру подлезла. То есть тут она-то проигралась, женщина, но там вышли крысы вкупе. Она с кем-то работала. Понимаете? Тут какой-то треугольник, может даже трое быть. Или третьим лишним в отношения влазила. На замке все это. Все. Вы на замок это все. Всю эту грязь. Вот. Теперь нет подключки к этой чакре. Вот. Все. Все. Теперь я чувствую, это последняя карта. Что-то перевернулось. Все. И она уже понимает, с кем работала там она, что все. Она выкашена, она понимает ясно, что всадник марионетчество послан. Вот на эту же сердечную чакру, которую она там на нижние чакры выкачивала. Послан. Теперь враг ваш марионетка. Все замечательно. Вот. Кого, не знаю, с кем вы работали. Высшие силы или силы равновесия, или духов рода, с кем вы там работали. Теперь он марионетка. Это замечательно было узнать. Так, ну давайте вам совет. Или что здесь будет вообще? Отточки, выбор. Загласить. Положить надо. Наверное, обратно про врага. За выбор того, что вот этот сглаз на вас послали. За вот этот шабаш долгий, продолжительный. У вас сейчас появляется уверенность, что вот этот... Будь уверен, вот что вам говорят. Что вот этот сглаз убран. То есть эта карта вот вообще самая лучшая, когда все хорошо, все замечательно, лито. Давайте дополнительную. Вот, посмотрите, работа идет. И магия богатства. Вы прям финансовый канал себе прям открыли. Вот. Мы открыли, кто смотрел мои чисточки. Типа, ну, вам просто говорят, будь уверен. Да, может быть, не сразу. Да, может быть, потихонечку. Потому что все сразу увидели расклад. Ох, и ждут, завтра прям будет. Нет, девочки, ну, смотря какими силами вы работали. Ну, бывает по-разному. Просто сам факт, что будет, это уже хорошо. Ждите. У каждого... Хотела сказать, каждый свою карму отрабатывает. Представляете? И карта кармы вышла. Это хорошая карма. Как у меня слава вперед идет. Ой, ну у вас тут... А что это? И хорошая, и плохая карма. Ну к вам идут. У вас открывается хорошая карма. У вас открывается корабль. Это открытие дорог. Плюс у вас по работе идут вот эти вот договора. Получаться будут. Какие-то финансовые. Да? За граница даже идет. Просто вы теперь, если были заблокированы, вы теперь спокойно можете заключать договора, и все будет нормально. Планирование, все это, солнышко. По солнышку все идет. А туда идет плохая карма. Все. Идет обмен излом судьбы. Вот. Они вам хотели подложить излом судьбы. А теперь вы поменяли каким-то образом. Вот прям молодцы. Поменяли. Вам какие-то ключи пришли. Прям доложить хочется. Как вот эту вот... Это стагнация. Вот эту стагнацию убрать. Понимаете? Как убрать? Как продуктивно? Эта карта так, урожая в купе. Урожая. Вы поняли, что к вам подсели на сердечную чакру. Вот в чем. То есть на нижние чакры присасывается. И вы этого вампиреныша вымели. Вот как вы поняли. Ну, кто-то по-другому понял. Может, поняли, что это родной человек, кстати, сердце карта, да, то, кто вам дорог, и вы не могли на него подумать, ну, вам в этот раз пришлось его выкосить, там, родственник. Я вас поздравляю, вот, вам карту корабля, хорошей кармы, желаю вам счастья, и в работе, и любви, чтобы у вас все получилось, мои солнышки. Так, а мы переходим к другому варианту. Ставьте, кстати, лайки, пишите комментарии. Мне очень нравится читать ваши комментарии.
Я благодарна вам за это. Кстати, я уже вам говорила. Я не знаю почему. Но рыбкам я хочу сказать много-много раз это. Но, видимо, тут люди сидят, которые вот реально не очень часто комментарии пишут. Прямо считывается так. Ну, давайте. Так, следующий вариант. Я заговорилась с вами. Пока-пока. Ну, может быть, вы вот этот вариант хотите. Так, здравствуйте, мудрецы. Так. Что же у вас пошло? Бумеранчики какие пошли? И именно на это новолуние. Кто прям работал, молился, не покладая рук. Может, еще какую-то хочется положить. Давайте еще. 2 идет. Ничего себе у вас тут. Видите, вы сами все видите. Я не подтасовываю. Магия карт у нас сейчас происходит. Так, вот такие карточки. Ну, я так называю их. Карточки. Конечно, понятно, что это гадальные карты, таро карточки для меня. Самое главное не в картах, а то, что ты считываешь с них. Так, а что-то я вам уже открыла, кстати. Вам тут говорят знать, что это король мечей вам делал. Так. Тут кто-то в стагнации и хотел ваши ресурсы. Прям 9 монет. Ресурсы ваши хотел. И прям праздника какого-то коллективного. Не один действовал. Вот. И что? Так, интересно. Король мечей. Это вы или это ваш враг? Башня. Башня это ваш враг все-таки. Я думала, что это от вас пошло вот это. Нет. Вот вам враг вот это делал. Но мы же про бумеранги. Давайте на этих картах еще. Тут просто вам... Ладно. Сейчас оракул. Говорят, знать, что это король мечей. Тебе делал. Почему-то в этот раз. Может, кто-то не знает. Также может быть женщина в мужских энергиях, потому что меч такая агрессивная, злая, напористая, такая может быть, которая считает себя таким сильным, поэтому она королем тут вышла. Может быть и так. Так, давайте на этом оракуле посмотрим. И на другом оракуле посмотрим. Ух ты, переворачивается. Воин. У кого-то действительно мужчина. Дитя. У кого-то брат, сестра, дитя вышло. Ну, не у всех, конечно. Да что ж такое, прямо не дают. Карта говорит, у кого-то мыши вдвоем действовали, понимаете? 3 варианта мне уже дали. Ай! Вообще выскакивают. Так. Давайте еще. И будем смотреть. Давайте на этих потом. Давайте главный порчи посмотрим. Интересно. Ух ты, порча на бесплодие. Представляете? Так, пошло. Ну, вам же делали. В предыдущих раскладах было. Вот печать одиночества у многих идет, кстати. Да что ж, как я могла те же самые карты вытащить? Это что это? Излом судьбы и работа. Не понял, я же приз вас считала. Это вообще такое у меня просто. Девочки, мальчики, пожалуйста, посмотрите предыдущий вариант. Там прямо копия, вот эти 3, кроме вот этой. Ну, видимо, значит, вам именно этот надо было вариант смотреть. Там прямо печать излом и работа. Как, что за магия карт? Не, ну у вас тут еще дополнительные. Печать одиночества, излом судьбы пошел и порча на работу. У меня, чтобы вот так вот прям вот одинаковые карты вообще редкость. О, чисто. Порча на хрустальные туфельки пошло. И все. Ну, тут, наверное, про вас. У вас все чисто теперь. Прям подчистую. Я говорю вашими словами, считываю ваши характеры
и эмоции. Вот мне идет подчистую. Кто-то так разговаривает тут на канале. Это все не мои слова, говорю. Когда я разговариваю, это все разное. Порча на хрустальную туфельку. То есть кто-то делал так, чтобы вы не смогли. Вот по работе, например, в командировку съездить, да, у вас постоянно не получалось ничего. То есть, может быть, вам предложение за границей сделали, а у вас никакого переезда не могло быть. Это переезд, что посетили на одном месте, там, где вы живете, в этом же там квартире, доме, и никуда больше из своего города, района даже не могли выехать. Вот получались бы какие-то необычные. Вы это ему возвращаете. Печать одиночества – это не только любовная тема, да? Вы уже поняли. Печать одиночества – это любое коллективное, может, вас коллективнее не принимал, да, чтобы вы были одиноки. Что у вас такое вот? В чем вы одиноки? То ли по любви, то ли по обществу, то ли еще почему-то. Почему-то идет, знаете, что еще мне идет? То ли, может быть, ну не притягиваете, животное. Печать одиночества, может, у вас кошка была или собачка, и собачка уже все. И у вас, и вы очень горюете, вот такая печать одиночества. Я не знаю, вот такую информацию читала. Что кошечки не стало, собачки, ну, какое-то животное, которое было вам настолько близко. Ну, как-то так. Давайте дальше смотреть. Что здесь? Угу. Оточки, бумеранчик прям пошел. Прям карта бумеранга. Класс. Так. Ух ты. Вот. Посмотрите, как классно. Чисто это для вас. То есть вы ему вот это все, и у вас теперь чисто. И как феникс вы прямо переродились. Перерождение. Вот рядом стоят карты. Тут вам по силушкам. Вы себе бумеранг, вы ему вернули. Ваши силы лезли. Заикариться хотели. Вот. Вот что вы вернули, бумеранчики. Вы освободились. Так видно вам? Да, видите, тут знания какие-то. Вот знания какие-то. Может, родовые. Вот все силы идет. Я говорю, родовые. Какие-то силы, знания вам. Вы сделали трансформацию этих знаний и сил. У вас забрать хотели, заикариться. Вы бумеранчиком послали и освободились. Знаете? Также знания могут просто в работе. Вы такой профессиональный специалист, кто не владеет там, да, какими-то магическими силами. И у вас хотели забрать эти знания. То есть вы медведь в чем-то. Понимаете, медведь это когда он сильный, он уверенный в себе человек, он разбирается в чем-то, он профессионал. Он даже может занимать большую должность. Вот так вот. Может, вас понизили по работе, вот поэтому у вас шло. Вы ему обратно послали. Вот. Вот это все. Ну, вот это замечательно у нас. Так, давайте посмотрим. Мы дополнительно... Хотела совет. Я не знаю, почему-то сразу хочется совет, а потом еще на кошках смотреть. Тут вам совет. Я не знаю, как проиграется, конечно. Но тут говорят так. Я не знаю, как у многих, у тысячи людей это, но вам говорят, что вы на это новолуние, кстати, карта новолуния и карта подвешенного. То есть кукла, вы были куклой. Вы полностью избавились. Я не знаю. Вы отожгли какого-то врага, вы прям закрыли. Я, кстати, говорила вам, да, там было такое указание на какой-то вариант, что в этот раз у вас получится. Такая карта выходила. Может, это был ваш вариант? Я не знаю. Один из вариантов. И сейчас идет, что получилось. Представляете, насколько круто? Новолуние, магия свечей. Кто-то работал на магии свечей. И еще это говорится, что крысы полностью сгорели. Все. Ну, то есть какую-то крысу вы закрыли. Из крысы, так сказать. И именно на это новолуние. Вот так. Замечательно. Я вас поздравляю. Вообще просто. Фарш. Поэтому и уже раскладывать не надо. Поэтому эти карты шли. Ну ладно, давайте немножко. Интересно же все-таки. Ух ты, тут какая-то черная вдова.
Всадник. Это одинокая женщина. Вот она, печать одиночества. Не зря. Она, наверное, свое вам переложить. Она тут в разочарованиях. Теперь она будет в треугольниках. Она лезла в третьем в ваши отношения. То есть, мальчики, переворачивайте. Может, какой-то мужчина лез в ваши отношения, да? Так, что дальше? Заикариться хотела. Вы мне про бумеранги, а не то, что кто делал. В тайне. Заикариться, развилку вам сделать, на воске работала. Это было в тайне. Так. Давайте-ка такие... Как именно бумеранги-то пошли? Какие пошли бумеранги? Именно на это новолуние. Оточки. Ну, тут еще дополнение. Выкашено полностью все. Знаете, крест. Вот даже карты. Может, на обложку поставить. Посмотрите, по правосудию. В этот раз было какое-то особенное правосудие. Почему я и чувствовала. И прям вулкан правосудия. Я не знаю. У вас прямо выкосили. И полностью. Это окончательное тоже говорит. По правосудию. Крест прям поставили. Это. Вообще круто. Тут даже и раскладывать нечего. Так-то вы, конечно, счастливые. Сейчас уже пойдете там. Ай-яй-яй. А вы предчувствуете уже об этом. Вы знаете, что все пошло и все легло. Так-то вы мой канал перестанете смотреть, что сделал враг на полнолуние. Будете уже уверены, что у вас все нормально запустилось. Не, ну вы хотя бы подарочки судьбы смотрите тогда. Вот. Все равно я вам желаю счастья, радости. Ух ты. Да, вот, предчувствуете, что обратный ход колеса пошел. И вот это разбитое сердце, все. То, что вам по сердечной чакре делали. Все. Закрыли вы это. То есть это не в буквальном смысле. Смотри, почему-то слово идет. Смотри. И тут знак вопроса. Ну, смотрим. Говорит, посмотри, каким образом и как. Ой, вообще не ожидал. За жадность врага, то, что он на свечах там что-то все время делал шабаши эти. Он обнулен. Бумеранг обнуления пошел, представляете? Каким образом, почему вышла смерть? Ну, окончательно. Все. Бумеранг обнуления пошел. Вот такую на заставку, да? Класс. Все, тут даже раскладывать нечего. Все, девочки, мальчики. Давайте посмотрим еще, что же к вам идет, какие блага. Больше нечего сказать. У вас тут конкретно. Так, какие же к вам идут блага? Так, сейчас посмотрим. Ух ты, кому-то ребенок прямо идет. У вас живот и напорчено бесплодие. Представляете? Вот, ну, практически вот так. Победили, обратно послали, кому-то ребенок идет. Прикольненько, вообще класс. Удача, дороги вам открываются. И коса, то, что вы выкосили прям чисто рядом с косой. Вообще замечательно просто. Удача. Ну, я тут не могу сказать порчу на бесплодие, что вас тема ребенка не интересует. Обновление, значит, понимаете? Новое что-то идет по-другому. Там, ладно, другой вариант. Новые какие-то удачные события. Дороги открываются. Единственное, что не так сразу, как вам хотелось. Это не желтенькие вот такие, не лиловые сумерки, а чуть-чуть другие. Так, еще пару карт на всякий случай. Ой, у вас тут стагнация. Плохая карма была. Теперь будет урожай. Представляете? Это карта урожая. То есть другая коса. Там это выкось. Вот. Теперь на хорошую косу меняется. А вот это все выкошено.
Я поздравляю вообще, я в шоке. Такой бомбический расклад у вас. Ладно, мои солнышки, ставьте лайки, пишите добрые, хорошие, ласковые комментарии. Пока-пока, до новых встреч. Так, медвежатки. Что же пошло нашим врагам? Какие бумеранчики? Давайте сразу порчу. Что же в новолуние сгорело прям? Ну, у вас плохие порчи все сгорели. Естественно, к врагам перешли. Так, по традиции у нас... Вот тут 2 вытащилось. 4 карты, хотела сказать. И вытаскиваю 5-ю. Прикольно. Ну, у меня всякие разные магические вещи происходят всегда. Так. Ух ты, перевернулась. Посмотрите. Посмотрите. Туз пентаклей. Вы себе шансы вернули какие-то. Или финансовый поток, или шансы какие-то. Давайте посмотрим. Ой, прямо говорят. Так, это у нас второе небо и земля. Далее у нас идет оракулы. Так, здесь возьму оракул полнолуния. Что же? На что же они нарвались, интересненько? Они думали, что они будут колдовать, и ничего им за это не будет, да? Ну, это какое-то особенное полнолуние, если честно. Я прямо чувствую, что оно какое-то особенное. Так, что же? Давайте вам совет. Просто совет. Может быть, они скажут о дальнейшем нападении, или это последнее, заключительное, я не знаю, что они там скажут. 2 карты совета. И что к вам идет? Вот прям что к вам идет. Это к раскладу вообще никакого отношения не имеет. Выложим на оракуле Ленорман 4 карты. Хорошенького после всего этого к вам идет. Ну все, вот так у нас красивенько получилось. Начинаем. Опачки, и печать одиночества получилось послать. Да, было такое у нас. Было. Кто не смотрел расклад, что вам на новолуние послали, предыдущее видео, пожалуйста. Порча на алкоголь у вас получилось. Замечательно. И все это откатиком. Это прямо обраточка пошла. Прям сразу видно, что это вам посылали, и вы обратку послали. Порча на алкоголь. Интересно, вот эти что за карты? Ух ты, какие серьезные карты. Я вас поздравляю, солнышки мои, мальчики и девочки. Излом судьбы и стяг. Вы не представляете какие-то сильные порчи. Излом судьбы — это когда подмена судьбы. Когда ваши хорошие хотят жизнь. Вот так замечательно. В это новолуние у вас получилось. Я вас поздравляю. Стяг финансовый. Не зря я свечечку в прошлом видео на финансы ставила. Возможно, вам помогло. Может быть, вы с мои видео смотрели чисточки. Кто не смотрел, пожалуйста, предыдущее видео. Там большая чистка, которая делается раз в году на стару. Так, что у вас тут? Что пошло? А материальные проблемы ему пошли. Ему очень тяжело, он отвергнут. Посмотрите, как ему тяжело. Видите, вот прям вот тяжелый такие он тащит палки. Он отвергнут полностью. Тяжелый гнет. Колесница его не едет по материальной именно, понимаете? Это когда нищета. То есть получилось. Вы ему стяг послали. Поздравляю. Так. Давайте по отдельности. Я эти вот так вот вниз отложу. И буду вам показывать, что же тут интересного. Что же еще пошло. Угу.
Маски сняты, походу, такое ощущение, что вы узнали, кто, может, кто-то кому-то обращался, кто что, может, вам сказали, может, кто-то чистился с помощью мастера. Откуда он, по каким сетям-то он пришел, родственник, не родственник, там, возможно, вот это вы узнали. Или узнаете на днях, кому вы послали. Кстати, может, враг объявиться, такое часто бывает, когда делаешь чистку, он неожиданно написал. Те, с кем вы 100 лет не общались, к примеру, возможно. Далее, по влюбленности у вас налаживаются семейные отношения. Вот. И не только именно как мальчик и девочка, да, а вообще в семье. Мир у вас, понимаете? Вот, трансформацию вот такую вот вы запустили. У вас тут больше про вас сначала говорят. Ну вот, поставь. Ух ты, ух ты. Так, что здесь? Здесь какая-то старуха. Вот он ваш враг. Вот такая, не обязательно, ну, конечно, есть что в возрасте. Бывает, что просто мудрый человек, да? Но тут просто показали вашего врага, что он вам делал, а не то, что ему досталось. Знаете, то, что он вам делал на открытие дорог, чтобы ваш кораблик не ехал, да, заикариться хотела и на общество, на социум что-то делала, чтобы не было никакой любви. Вот не зря вы себе вернули вот эту вот любовь общества, социума. Вот, хотела заикариться к вам. Да, давайте тут надо дополнить, а что же ей пошло? Также часто бывает, если не прогляд, это может и мужчина. Вот. Старуха это не факт, что это женщина. Так, что мне его закрыть хочется почему-то прям. Что же они говорят, что же ей пошло? Угу. Змеюка это. Вампирила ваш змеюка. По семье змеюка била. Понимаете? То есть, может, на деторождение, на семейные отношения. Вот эта змеюка. Теперь ее вампирить будет. Понимаете? Вы же стяг ей послали. В принципе, стяг и вампирство это практически, ну, одно и то же. А вы себе вернули вот флюгер, направленность. То есть вы теперь знаете, куда вам идти, что вам делать. То есть вы как-то до этого были в замешательстве из-за этой магии вообще непонятной. Да? Теперь она в лапы вампирства. Теперь высшие силы ее вампирят. Вот, я же говорю, у меня прям ощущение. Говорю, а теперь старик выходит. Как-то долго у нас получается. Хотела на других картах. Тут или же один враг, который под непроглядностью сидит. Видите, старик, старуха. То ли это два врага у вас показывает. Так. Он в развилке. И у него теперь нет ясновидения, черная кошка. Он теряет вот третий глаз. Есть такая порча на третий глаз. Вот. Поэтому смотрите по ситуации. То ли у вас два врага, старик. Но мне кажется, это один враг под непроглядиком сидит. И он такой именно мудрый старец. Крысы. О, на мой вопрос ответили. А могут быть и двое. Потому что крысы. Все я вам ложу что-то. Обычно я на других картах это раскладываю, уже знаете. Вот смотрите, тут проходит то, что эти крысы. Все-таки мужчина и женщина, наверное, у кого-то будет. Смотрите по обстоятельствам. Вас много. Вот он излом судьбы. Веретено судьбы вам делали. На излом судьбы в этот раз. Колесо фортуны ваше забрать. В тьму это все. Понимаете, рассказывают они что. Почему-то на этих картах вам хотят рассказать. Ну вот. Что же им пошло, вы расскажите. А их коса заморожена. То, что они хотели вас выкосить, да. Замораживается ихняя коса. Вот. И все идет по справедливости. Вы посмотрите. По справедливости. То есть, если раньше они притворялись вот такой доброй собачкой,
что мы не виноваты, это на нас напали. Вот здесь говорится, что высшие силы увидели и распознали, кто враг, а кто нет, на кого действительно напали. То есть по правосудию они увидели, что именно на вас напали. Так, давайте дальше смотреть на других. У меня. Закончим на этом. Это самое интересное такое. Вот. Хотела подробно сегодня. Давайте на кошечках посмотрим. Замечательный первый расклад такой. Мощный. Так. Опачки, тут прямо злость, грязь. Ух ты. Так, и что тут? Все. По правосудию заканчивается. Ангел-хранитель сам от него отворачивается. Он видит, что ваш враг слишком грязно работает, слишком сильно завидует, что он как-то, уже за какие-то рамки вышел. Сам ангел-хранитель от него отвернулся уже. И по правосудию все закрыто. Вообще интересно, интересно. Поздравляю! У вас все получилось. Ой, за такой выбор. Тут вот имеется в виду, кто-то делал прям в тайне, никому не говорил, то, что вот вы правильно сделали, да? Или же непрогляды хорошие поставили. Вот вам сами высшие силы говорят, что вы теперь, вот даже раскладывать дальше не надо, переродились, их сила к вам. Возвращается ваша сила. Вы переродились как феникс. Замечательно просто. Просто замечательно. Начнете победить излом судьбы. Это дорогого стоит. Так, ну давайте еще что-то, не отпускает меня. Прям что-то такое, изюминку какую-то. Во-во-во-во. Так, так, так. Ну тут враг в отшельниках, вы себе знания возвращаете. Я же говорю, сила. Сила это может быть как физическая, так и магическая. Какие-то знания к вам идут. Вот. А что тут за страх? По влюбленности вы. Там выходила до этого карта, что именно на семейные отношения вы себе возвращаете. У вас стабилизация, мир. А страх чего это? Победили страх? А, вам какой-то подклад был именно по влюбленной теме, именно на семейные отношения, да? Может, брат с сестрой, мама, папа. Не обязательно это мужчина и женщина в каком виде. Просто что-то в семью, кто-то подклад. Типа бойся. Ритуал кто-то делал. Представляете? Ритуал. И вы его сняли. Правильно я говорю? Вот на это затмение, ну это вот на новолуние, привязку. Сейчас давайте поподробнее. Тут у нас так, привязку. Что кто? Привязку к власти какую-то вы заперли. За эгоизм вашего врага. Он хотел властвовать над вами. Привязать вот эту вот привязку. Вот. Это все в тупике. То есть вы это закрыли. Вы увидели это эгоистичное. Может быть, такое ощущение, вот как-то тут выходит какие-то такие энергии. Может, вы не знали, кто ваш враг. Ну, это может кто-то новенький появился тут. Вы увидели, что это... То есть кто-то притворялся добрым, солнечным человеком, на самом деле эгоистичный, и на вас магичил, ничего себе такое-то делать. Все у вас забирал. Что еще пошло? Давайте прям такое вот прям интересно. Оточки, как раз мы дождались. Бумеранг, естественно. У нас же темы бумеранги какие пошли. За его сплетни. Да, вот кто-то вот реально тут вот просто узнал, кто его враг. Вот такое ощущение, что половину тут не знали. Это не про всех, не притягивается. Что вот он пер как слон, знаете, и вот грязные сплетни какие-то про вас разводил. Вы не знали, кто это, что это. Вот вы узнали, скандалы это все, и бумеранг послали. Вот
На этой ноте замечательно. Вот такой красивый бумеранчик. Все, я вас поздравляю. Теперь меня отпустила. Так, давайте мы посмотрим вам совет. Так, извините, что у меня с горлом. Ух ты, как у вас вышло. Кто-то с родовой магией чистился. Это не совет. Это вам какая-то благодарность за то, что вы такой выбор сделали и молились именно духом рода. Понимаете? То, что я вам постоянно говорю, кто уже давно у меня на канале, что вы обращайтесь в первую очередь к роду своему, молитесь духом рода, а потом уже остальным там высшим силам и все прочее. Потому что в первую очередь они за вами стоят, и они отвечают за вас. Вот, тут надо дополнить. За этот выбор вот у вас все получилось. Тут прямо вкупе с духами рода. У вас именно и умиротворение настанет из-за этого. То, что у вас раньше, может быть, не получалось, потому что, может быть, так, сейчас... Вы теперь не жертва, а вы сейчас будете расцветать. Вы вот эту жертвенность какой-то жабы, какая-то жаба на языке что-то там говорила, в жертву вас садила, вы теперь расцветаете, у вас умиротворение. Вот, кто-то как-то духи рода услышали. Вот если у вас было слово, ну как же это слово-то, боже мой, что-то вообще что-то... Когда поток идет, все замедляется, все мысли замедляются, предупреждаю. Вот. Когда заперли вас, да, по родовой системе, и у вас не было связи с родом, вот тут говорится, что вы его открыли. Так что вот так поздравляю. Или они вас услышали на какой-то период времени. Вот именно вот эти порчи и пошли. Знаете? Вот. То есть они так решили, что пришло время именно этого пойти. Так, что же к вам хорошего идет? Ой, я говорю, вы какую-то тайну узнаете. Какую-то тайну. Но если честно, что кто-то скрывает от вас, это не для всех, что кто-то ждет ребенка. Я не знаю. Может, у вас дочка, внучка, внук. Но это какая-то хитрость, лукавство. Кто-то вам врет. У него, может, уже 2 месяца, 3, я не знаю. Ну, то есть еще пока не видно, да? Я не знаю, для кого это, но вот тут прямо вот книга закрытая, тайна для вас. Что у вас такой букет цветов скоро будет. Букет аистенка у вас будет. И кто-то уже. И вот это такая хитрость, он скрывает и лжет. Но это по-доброму, это вот. Боится просто сказать. Так, у кого-то там в роду. Если этого не касается, да, то просто вы узнаете тайну. Аисты — это еще перемены, изменения, именно семейные какие-то изменения. Может быть, улучшения, там, ссоры уйдут, да. И прям букет каких-то изменений, много изменений, да. А что тут за леса? Хочется поподробности. Леса. То есть, если это изменение, а не тайна. Ух ты! Кто-то скрывает какие-то благородные силы. Какую-то хитрость узнаете, не знаю. Но она хорошая выпала лиса. Это не жадная лиса, то есть лиловые. Это не эти сумерки. Вот. Это с каким-то интрига какая-то даже, понимаете? Кто-то что-то скрывает. Сейчас еще посмотрим. Если деторождение, кто-то медведя скрывает, что он от медведя, так сказать, благородная кровь у него сидит. Может быть, от какого-то медведя именно с хорошей родословной, я вам скажу. Может быть, и так проиграться. Вот так проиграться. Потому что лилия — это благородство, очищение именно от какого-то просто скрывали от вас. Может, женаты, да?
дети ваши, внуки, но скрывали. Вот вы узнаете. Но это во благо. Что тут по поводу, что за хитрость, вот мне интересно. Скоро какие-то ключики к вам пойдут, что вы преодолели какие-то препятствия. Вы прям увидите, что какие-то ключи к вам пошли. Но для вас это пока тайна. Это вот чуть попозже будет. Что, вот еще какие перемены. Что произошло очищение, вы прям это увидите. И вот силушка к вам пошла. Потому что медведь — это сила, покровитель, кстати. Может быть, кто-то вам поможет вот эти ключики дать. Вот, медведь — это также начальник, человек в силах, человек мощный, человек, который обладает какими-то там при власти, да, то есть вот какими-то такими сильными ключами. Вот нам кто-то ключи даст. Замечательно, вот так как-то вышло. Ладно, мои солнышки, пишите комментарии, ставьте лайки. Мы переходим к другому варианту. Так, это у нас дракончик. Здравствуйте, здравствуйте, мои дракончики. Сейчас посмотрим, что у вас. Какие порчи на новолуние пошли. Бумеранчики, так сказать. Соответственно, от этого вы избавляетесь, да, если бумеранчики пошли. Так. О, замечательно. Ну, что я вам скажу. Теперь ваш враг кукла. Кукловодство вы ему вернули. Теперь из вас энергию он не будет высасывать. Теперь силы. Ух ты, а тут еще одна запряталась. Какая магия карт. Такое вообще редко бывает у меня на раскладах. Посмотрите. Именно у вас вампирили время. Время вампирили. И поэтому время вы себе возвращаете. Знаете, время это, вот ваши хорошие моменты забирали себе, да. Время это еще порча на красоту, возможно, тоже. Молодость забирали. Так, порча на хрустальную туфельку. Бывает такое, что вам делали, чтобы, если у вас там по судьбе переезд, к примеру, какой-то, командировка какая-то высокооплачиваемая, будет теперь, вы ему отослали это все. То есть вас сдерживали, чтобы вы на одном месте сидели, вот в своем городе, в своем районе, никуда не могли вообще выехать. Даже в отпуск, понимаете? Вот, привязаны были к одному местности. Теперь вы ему это послали и кармочку. Вот вам на карму делали. Вот такие бумеранчики пошли, порча на карму. Теперь по карме будет это все отрабатывать, по его, который ему положено. Так, дракончики. Замечательно. Сейчас мы чуть-чуть подробности. Так, чуть помешать. Узнаем. Так, что у нас еще? Какие карты? Так, оракул был на луне. Тут возьму. Нет. Я тут возьму вот эту вот. Это тоже интересная колода у нас. Сон в лунную ночь, оракул. Ну, на самом деле, очень говорящая. Уж прям, я же сказала, очень говорящая уже карта выпали. Ладно. Так. Естественно, вот этот оракул. Так, сейчас мы с другого варианта чуть-чуть другие карты уберем. Так. И посмотрим, какие бумеранчики пошли. На что же он сам наткнулся? Хотела сказать откинулся. Откинулся. Что-то интересно там с вашим врагом. Ой, голос у меня. Откинулся? Странненько. Но это не у всех. Что-то по карме он будет отрабатывать. Интересно. Вот он, король кубков. Правосудие над ним восторжествовало. Представляете?
Вот вам сейчас покажу. Тут идет король, тут мужчина идет. Такой, то ли он пьет, потому что кубки, это видите, бокал держит. Он сильно, то ли сильно пил, то ли какой-то такой он романтик, так сказать. Кубки водный. Может много чего говорить по эмоциям, лапшу на уши вешать. И все это так красиво, все это, ну это я вот, чтобы вы знали. То ли просто он пьет. Правосудие над ним произошло, и к вам вернулось, представляете, туз кубков. Это то ли любовь, то ли наполненность. То есть, когда это максимальная карта кубков. Это эмоции, любовь. Наполнение к вам идет по каким-то стихиям. Сейчас посмотрим. Работа точно к вам идет. Вот раз работа рядом легла, по работе наполнение идет. То есть что-то у вас по работе были какие-то проблемы. Далее смотрим. О, и бутылка рома. Да, он пьет. Когда я так говорю, значит он пьет. Ну или какие-то медикаменты. Что-то у него, какая-то зависимость у него, у этого короля. Так. Коса пошла. В башню заперли. Хранитель говорит, только молчи, держи это в тайне, пожалуйста. Вот все, что я вам сейчас нагадаю, не рассказывайте. Он может объявиться. Может, это близкий кто-то, вы не знаете. Вот. Как-то так. Так, давайте мы посмотрим на окошечках поподробнее. Сейчас мы эту карту берем. Что тут? Так. Кошечки, расскажите нам поподробнее. Так что в тайне все это держите. Даже самым близким не говорите, а то, может быть, когда увидит ваше улучшение, пойдет обраточку делать. Ой, он тут хотел, ваш враг, как феникс, исцелиться за счет вас, ангела-хранителя вашего забрать. Как слон пер, то есть вот упрямство. Как слон прямо вот он сильно на вас напирал, чтобы властвовать вот вами. Под кукловодом как раз, да? Чтобы властвовать, он так прям хотел энергию с вас. Ой, вообще ужас какой. Так, так что оно пошло-то? Ну, тут уже, конечно, вообще все клево. Тут он по обществу заперт. Башня у него. Вот это с рунами он тебе, кстати, не может работать. Не сможет работать с рунами. Они не будут действовать. Так, а плод тут у нас где-то рождение или просто, чтобы бесплодные попытки были? А тут, наверное, а что тут деньги? Водоворот денежный какой-то. На замке, представляете? Финансовая структура. Не зря в прошлом раскладе свечечку ставила зеленую. Так получилось. Вот, денежный водоворот на замке у него. То есть неплодотворная работа. Тут нет, не дети. На рунах он запирается в башню. И он не сможет работать именно в команде. С социумом не сможет работать. Понимаете? С обществом. Как-то так. Далее. Что тут с желанием у них? Интересно, это про вас или про них? Тут кто-то загадал желание. Ящик Пандоры и болезнь и наблюдает. Интересно, это враг или это вы? Ну, просто как обратка, наверное. Я не знаю. Освободиться кто-то хотел. Освободиться. И это остуду в тайне обраточкой вернуть. На затмение. Но мне кажется, это вы. Мы же бумеранги смотрим. Вы на это
Новолуние загадали желание и просили очень сильно там, кого там вы просили, чтобы этот ящик Пандоры, который враг вам прислал, и болезнь вам какую-то делали, обраточку пошло. И наблюдаете сейчас, это про вас. Что же, как? Вы освободиться просто хотели от этой болезни, которую на вас наложили, какой-то ящик Пандоры, и сделали это правильно в тайне. Вам нельзя говорить, то, что вы в тайне сделали, храните в тайне. Если кто-то узнает, то все разрушится. Так. Ух ты, тут соперница. Ритуал на князя делала, чтобы вернуть все сферы свои. Ну реально, соперница делала ритуал на князя. И что? Тут, наверное, говорят, скорее всего, что в этот ритуал ей обраточку и послали. На мужчину кто-то делал. Да, выходила в прошлых. Это она так чистку делал, ваш враг. Ваша соперница делала чистку. Злится очень сильно. Отзеркаливание произошло. И в разочаровании ваш враг. Не пошло ничего. Ну, все, вы отзеркалили, вот вам говорят, вы отзеркалили вот ее чистку, которую она делала в попыхах. То есть она чистку прямо шипя какой-то злобой это делала, прямо чуть ли не проклиная. Вы отзеркалили, и теперь враг разочарован. Так, вот ты, царевна-лягушка. Вот то, что на проклятие, я же говорю, прям проклятием она делала, карта проклятия и вышла. Потому что тут злоба, я прям вижу, как она прям аж слюнями, прям бешенство у нее какое-то, не знаю, слюни изо рта. Такое ощущение. Вот эта царевна, она себя считает, проклятие делала, ей письмецо скоро придет, что она в плену. Пока-то она еще, может быть, не поняла. Так ждет сейчас вот новая луна, думает, сейчас все замечательно к ней придет, а тут она в плену. Так, развилки. Каким образом? Это моя специальная карта. Каким образом она в развилке? Таким, что она из-за своей зависти, теперь у нее в сердце иглы по любовной теме. В марионетчестве она теперь. Ей управляют другие высшие силы. Вот так. Вот сердце у нее, иглы у нее в сердце. Оттянутые кладбища. Ох ты, тух ты. Вот так. Вообще замечательно, девочки. Крутые карты. Все, что она вам делала на кладбище, враг вы ваш, самобичевание вам делал. Ей ценит ясность, что все бесы с этого кладбища к ней обратно и вернулись. Посмотрите. От таточки. Все бесики к ней. Это вот она прямо увидит это, как плохо станет. Потому что вам делали на самобичевание, походу. И это именно было прям с бесами. Сейчас вам полегче станет должно. Обраточку послали. Вот она, обратное сердце. Но это про вас. Вы женщина. Мужчины переворачиваете на себя, значит, это вы. Удачу врага скосили полностью. И по сердечной чакре, то, что по ходу вот вампирство было, привязка какая-то, именно по сердечным чакрам было. Вот. Вы это все выкосили. У врага удачу. Вот так, тушки. Так, что еще? Пока не отпускаю. Какой-то приворот. А это про врага. Это черная кошка. Вам замечательно про бумеранги, а мне про врага рассказывают. Ну ладно. Значит, вам эта информация нужна.
Приворот она вам делала, и как-то вот непроглядами, очень какой-то сильный. Не сложно было увидеть, там, если вы кому-то обращались. Видите, сердце, на сердце прямо легло, на сердечную чакру. Приворот. Вот. Черная кошка. И рыбы тут. Тут, кстати, деторождение может быть, раз нижние чакры. Деторождение тоже может быть. Ну, или просто какие-то по эмоциям, чтобы вас сильно било, потому что приворот. Ну, тут любовная тема. Потому что привороты разные бывают, финансовые там. Тут любовная, раз на любовь легла. Тут эмоции сильно зашкаливали. Прям вообще не знали, что делать. Такой сильнейший приворот, черная кошка. Это может другой вообще враг, черная кошка. Это вообще другой. Оморочки. Так. Ой, что? Это был маяк для врага, зелье варила и предупреждение получила. Хорошее, короче, название. Зелье варил, враг зелье варила и предупреждение получила. Но это может быть и мужчина, тут вот черная кошка. Это другой совсем. Так, вы скажите, что ему пошло. Это нам все понятно, что он там делал. Это вам показывает, что еще на новолуние он еще вам делал. Любовь, говорю, любовная тема. Это может быть как мужчина, так и женщина. Тут у вас какая-то борьба по поводу любви. Вы за какие-то блага боретесь. Вот, рассорку вы ему послали. То, что он тоже, враг, лазил в вашу семью, рассорки вам посылал. Вот, борьба прям магическая у вас. Ух ты, что здесь? Тут какой-то подарок кто-то кому-то послал с плохим самонастроем. Испорченный алкоголь, и чтобы сильно ревнует ваш враг. Какое-то что-то тут вообще. Так. Вы молились по поводу семейных отношений, кольца. И вы вымолили, вы все это убрали. То есть вот этот подклад с плохим самонастроем, это просто про врага. Вам делали какой-то подарочек. Может быть, даже не в буквальном виде, а энергетически вам посылали, чтобы у вас было в душе вот так вот. Вот так. Такой настрой у вас был, плохо, темнота. Вы метались, не знали, что делать. Также какие-то жидкости. Мог что-то подливать. Что-то вот так вот вам враг делал. Ну вот, очень сильно ревнует вас. Но вы мудро поступили. Вы молились. Вы это не забросили, да. Не ждя на диване. О, когда же это уйдет? Когда же это уйдет? А вы молились. Реально вам показывает, что вы молодцы. Мудро сделали. Вы кольцо свое освободили. У вас сейчас радость и букет прямо пойдет. В семье какие-то улучшения. Правильно? Оточки. Вот что. Теперь сам дьявол придет к лисе этой спрашивать. Посмотрите. То, что наделал ваш враг. Лиса. Темная кошка, лиса, то есть тут такие какие-то непрогляды, все прячется. Поначалу соперница показалась, но это какой-то еще враг, мне кажется, дополнительный по любовной теме. Придет спрашивать за вот это вот, то, что вам на силушку делали, и именно по сексуальной чакре вам вот так высасывали. Чтобы у вас это или не получалось, или какие-то проблемы были. Но это образно порчена постель, с одной стороны. Там выходило у кого-то в предыдущем раскладе. Вот. И тем самым вы себе силушку возвращаете и вот это вот состояние. То есть нижние чакры вы как-то хорошо почистили, я вам скажу. Чтобы вас ни энергетически не высасывали, ни сексуально не высасывали. И прям вот и сердечно, чтобы вот
Вы молодцы. Ну, давайте совет вам вот на этих картах. Это мы как-то долго-долго все ложим. Вот это вообще сочетание круто. Так, совет. Вот она лиса. Представляете, насколько точно? Лиса напротив лисы. И что говорят? Ой, так прикольно. Давайте положим. Вот это лиса. Что тут? Кто-то нашел себе великий дух и со свечками с огнем работал, с магией огнем, выжег ее вообще напрочь. То есть нашел себе великий дух. Или еще тут именно с магией времени кто-то работал. Вот паучьи сети, что-то такое. Ну, кто знает, тот меня поймет. Так, ну это вам обратно сказали, то, что получилось. Я же совет-то спрашивала. И что? Все равно какой-то у вас необычный вариант, девочки, мальчики. Кто-то новый пришел. Как-то вот конкретики никакой-то нету. Все ложу и ложу. Замечательно. Тут вам говорят, что из-за того, что вот эти вот заклинания молились, делали магии звука, все это вот шабаш этот делали, вот он. Кто-то не один работал, кто-то обращался, да. У вас теперь открываются дороги. Посмотрите, что вам говорят вот эти карты. Магия дорог. Открываются дороги, и вам дается, запускаются какие-то активные процессы. Ну, образно я так говорю, чтобы вам понятнее были, волшебную палочку вам дают. Вот. Теперь вы можете, то есть что-то по карме вы прям хорошо отослали, вот, и теперь вам придется отрабатывать. Очень хорошие карты. Даже вот эти, я хотела на этих вам, что к вам идет, спешит разложить. А тут уже все и так понятно. Ну ладно, раз всем раскладываю, значит и вам, что к вам хорошего идет. Именно, может, какие-то подробности скажут. Ух ты, мужчина, крыса, тут говорят. Нет, тут говорят, что мужчина работал с кем-то, с крысами. Понимаете, тут у вас и выходила тоже сначала женщина, потом неизвестно кто, темная кошка, потом лиса. Короче, тут может быть троица. Мужчина то ли вкупе с кем-то работал, то ли вообще трое человек. Знаете? И вот карта кармы, я вас поздравляю, посмотрите, вы реально отправили что-то, вот, то, что вам не нужно по карме, то, что вам пытались подсунуть. У вас теперь вот эта карта моя личная, хорошая карта, хорошая карма у вас запускается, солнечная, понимаете, солнце это, ну, самое лучшее. Поэтому вам тут и магия дорог, вот просто у вас карма хорошая запускается. Я вас поздравляю, мне прям холодно. Прям. Счастья, радости вам желаю. Извините, что долго, но у вас вообще такой вот какой-то вариант. У вас много врагов, сразу скажу, вообще. Поэтому и вы тоже шабашили, не покладая руку. Возможно, кому-то обращались. Лиса это, а? Ой, еще обратно дороги, удача. Удача вас скоро ждет. Ну что тут с кораблем? Корабль. Не знаю, у вас хочется ложить. Как-то странно. У меня такое редко бывает. Ой. Ключи вам какие-то даются теперь. Ключи по выкашиванию. Что-то вы какую-то... Ну, какие-то знания, что ли, пришли. То есть, если вы практики, я вас поздравляю. Вы как-то по-другому в этот раз работали. Вот этот вот корабль плохой, который не шел, вы его, эти тормоза убрали. Может, вы договор с кем-то заключили, с какими-то другими силами, такое ощущение. И прям вам ключи дали, как выкосить врага этого. Вот, это один вариант. Если вы не маги, то, естественно, вы с помощью молитвы, естественно, да, духом рода. Может быть, ключи, это имеется в виду, что вы открыли к духам рода. У вас, может быть, была закрыта вот ваша вот, да, связь. И вам дали ключ. И это и был ключом, да. То есть вкупе вы могли
выкосить именно этого врага. Раньше у вас не получалось. Вот этот вот договор. Ну, я вас поздравляю, солнышки мои. Желаю вам счастья, здоровья, любви тут всего. У вас сейчас открывается магия дорог. Так что держите тайны, не рассказывайте, а то это может не произойти. Счастья вам, солнышки мои.